Сцепление классика. Прошла 130 тысяч. Проблема была в чем? Когда отпускаешь сцепление, возникал сильный металлический звук. Разобрали. Лопнула железка, и она выскакивала. И била вот по этим штучкам. Вот она, лупила по ним. Причем оно работало. Я на нем ездил еще где-то неделю. Иногда пропадало. Когда она заходила внутрь, все нормально было. Когда она выскакивала, началось безобразие. Проблема в ней. В интернете я не нашел, когда отпускаешь сцепление, возникал удар, а потом она ехала. Вот это было в чем.